Приехал сегодня залить гараж антифриз, да проверить уровень масла. Масло пришлось подливать. И тут обнаружил такую вот ерунду. Открываю, значит, пробку. И вижу, тут все белое. И где масло заливное, тоже все белое. Блин, в чем дело? Может, кто-то подскажет. Думаю, наверное, пришел конец прокладки ЭБЦ. Надо, наверное, скидывать головку и менять прокладку. Как-то так. Может, еще в чем-то проблема. Но если не трудно, напишите в комментариях. Даже не знаю, стоит ли скидывать, а может, не стоит, ездить до последнего.